В тот вечер Андрей Васильев вовсе не планировал ничего необычного. Он, как и всегда, вышел пройтись по узкой тропинке за своим домом, где редкий кустарник переходил в сырую пойму у реки. Эти прогулки стали для него привычным ритуалом. Немного тишины, свежий воздух и возможность побыть наедине с мыслями. Сумерки уже сгущались, когда среди высокой травы он заметил странное движение. Сначала Андрей решил, что это просто поваленная ветром коряга или старый тюк сена, принесенный паводком. Но что-то в этой неподвижности показалось ему тревожным. Он свернул с тропы и направился ближе. Подойдя, он замер. В траве лежала молодая дикая лошадь темно-рыжей масти. Ее бока тяжело поднимались, а задняя нога была неестественно вывернута. Глаза большие, испуганные, но уже уставшие от долгой борьбы. Стало ясно. Она провалилась в узкую щель между бетонными плитами старой канавы. Пытаясь выбраться, только сильнее зажала ногу и окончательно выбилась из сил. Андрей не поддался панике. Он присел на корточки на безопасном расстоянии и тихо заговорил, стараясь, чтобы голос звучал ровно. Резкие движения могли ее напугать. Осторожно осмотрев ногу, он понял, что, скорее всего, это сильное растяжение и ушиб, но кость цела. Значит, шанс есть. Он поспешил к машине за инструментами. Вернулся с лопатой, плотным пледом и веревкой. Сначала аккуратно расчистил землю вокруг застрявшей ноги, снимая слой за слоем влажную глину. Затем подложил свернутое покрывало под сустав, чтобы уменьшить давление и не травмировать его еще сильнее. Все это время он спокойно говорил с лошадью, будто она могла понять каждое слово. Работа заняла почти час. Руки были исцарапаны, одежда испачкана грязью. Но Андрей не останавливался. Наконец, когда пространство вокруг ноги стало шире, он осторожно потянул. Лошадь вздрогнула, напряглась, и ее нога освободилась. Несколько долгих секунд она лежала неподвижно, потом с усилием попыталась подняться. Сначала передние ноги, затем осторожно задние. Она пошатнулась, но устояла. Сделала шаг, потом еще один. Хромота была заметной, но она держалась. Андрей почувствовал, как напряжение медленно отпускает. Он даже не заметил, как глубоко выдохнул, будто сам только что выбрался из ловушки. Лошадь постояла немного, повернула голову в его сторону. В ее взгляде уже не было паники, только усталость и что-то похожее на спокойствие. Затем она медленно направилась к линии деревьев и вскоре скрылась в сумерках. Андрей остался один посреди влажной травы. Вечер был таким же тихим, как и прежде, но внутри все изменилось. Он вышел на обычную прогулку, а стал частью истории, где терпение и смелость подарили живому существу шанс на свободу.